Обратите внимание на этот жест. Интервью. Журналист пожимает мне руку. Наши руки встречаются, но ладони не соприкасаются друг с другом. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Раздел «Антипатия». Яркий признак антипатии. Никакого обмена энергией. Ладони отведены в стороны, вам здесь не рады. Подобное рукопожатие длится очень недолго, и вам нужно быть сверхвнимательным, чтобы распознать его с первого же раза. Если же оно повторится по завершении интервью, ваше первое впечатление получит подтверждение. Вы зря потратили время, как свое, так и чужое. Запомните этот жест, особенно те, кто мечтают о славе. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.